Забытый рецепт наших бабушек, который выручал в те времена, когда в аптеках не было сотен сиропов. Это средство – настоящий хит советского детства. Речь идет о натуральном сиропе из лука и сахара. Рецепт невероятно прост. Возьмите одну крупную луковицу, мелко нарежьте ее и засыпьте 2 столовыми ложками сахара или добавьте мед, если нет аллергии. Дайте смеси настояться в теплом месте около 3-5 часов, пока лук не пустит сок. Полученную жидкость нужно процедить и принимать по чайной ложке трижды в день после еды. Хранить в холодильнике, но принимать теплым. Есть противопоказания, например, заболевание ЖКТ, сахарный диабет, заболевание почек. А по ссылке в профиле я расскажу о том, какие травы помогают при отравлении.